О чем надо подумать, если вы проектируете гардеробную? Самое важное – это разделение. Здесь мы разделили на женскую и мужскую стороны. В женской у нас предусмотрены 2 штанги, также большой вместительный комод и полки для обуви и сумок. В мужской зоне у нас находится несколько штанг, чтобы повесить рубашки, пиджаки и футболки, а также комод для трикотажа и белья. Ну и какая же гардеробная без такого шикарного зеркала? Посмотрите, какая у него красивая форма, которая прекрасно вписалась в это пространство.